Привет, дорогие друзья! Решила сегодня показать вот такое творение из картона. Это камин. Камин из картона. Да, своими руками. Вот такой он у нас получился. Сейчас покажу вам, коротко расскажу вам, как я его делала, из чего и как. Сначала я, сделала 2 колонки. Сейчас вы увидите. Из картона. Вот они. И поставила их на подставку, тоже из картона. Лучше всего, конечно, все заранее рассчитать по сантиметрам, по миллиметрам и очень ровно резать. У меня был один косяк, который я потом очень трудно исправляла. Поставила вот этот груз, чтобы на самом деле там подставка нижняя. Я поставила там такие маленькие колоночки. Вон, видите, из картона тоже кругляшки. Чтобы держалась там хорошо, чтобы не впадал картон вниз. Я потом картон штукатурила. Вот так вот. Штукатурка на картон у меня легла хорошо. Желательно было бы, конечно, потолще слой сделать, но на штукатурке было не так много, поэтому мы сделали такой вот, чтобы эффект был такой старинный немножко, да, и поэтому не сильно стали несколько слоев накладывать на него и не сильно стали выпрямлять. Потом я вырезала, из картона, нарисовала эту фигуру, потому что это мы делали у моей подруги, потому что ей хотелось немножечко, чтобы все это было мягко, мягкие линии были, не такие грубые, не угловатые, поэтому мне пришлось вырезать из картона вот такую фигуру. Тоже я его и покрасила. Краска у меня 2 в 1, праймер и краска, который очень хорошо ложится на штукатурку. Первый слой мы нанесли, второй слой будет нанесен позже. Вот такая работа. И вот такой результат. Оставайтесь со мной. Пока-пока.